Идея создания теплой штукатурки не нова. Многие поколения строителей мечтали иметь утеплительный материал, который бы не нуждался в защите, а сам защищал стену от холода, влаги и внешних воздействий. Традиционные утеплители пенополистирола и минваты, несмотря на хорошие теплоизоляционные свойства, не могут сохранить их в процессе эксплуатации. Кроме того, ядовитые пенополистиролы во многих странах Европы запрещены санитарными нормами. Ученым давно стало понятно, нужен принципиально иной подход. И сегодня мы с гордостью представляем разработку европейских ученых – теплую штукатурку VarmMix. В качестве теплоизолятора в VarmMix используется специальный твердый шарик из пеностекла, внутри которого находится воздух. Из таких шариков диаметром около миллиметра и состоит на 85% наша штукатурка. Связующим для теплоизолирующих шариков является высокопрочная смесь на основе цемента с клеевыми добавками и полимерами, обеспечивающими пластичность материала и его высокую адгезию к любым поверхностям. Вот почему с помощью VarmMix легко штукатурятся даже газобетоны, керамика, стекло и другие стеновые материалы, а штукатурить которые чем-либо другим просто невозможно. И все это при полной и стопроцентной экологической чистоте. Высокая эффективность теплоизоляции с помощью штукатурки VarmMix достигается не только за счет высокого сопротивления теплопередачи самого материала, но и за счет отсутствия любых мостиков холода и плотного контакта всей площади штукатурки со стеной. Данная технология одевает здание в теплую и прочную шубу-скорлупу. Благодаря высокой адгезии всей поверхности материала к стене исключается влага, высолы и грибки. Штукатурка VarmMix защищает стену от влаги, но при этом является дышащим паропроницаемым материалом, что дает ей возможность в процессе эксплуатации вытягивать и выветривать влагу из стены. А сухие дышащие стены – это основа здоровья всего дома. Нальем на слой штукатурки воду. Видно, что вода совершенно не впитывается. Одновременно с этим VarmMix легко пропускает воздух. Это свидетельствует о том, что стена будет под надежной защитой штукатурки VarmMix. И не только от влаги и промерзания. VarmMix не боится даже открытого огня, в отличие от традиционных утеплителей. Материал легко шлифуется, легко красится. Рекомендуется использовать краски, не образующие пленку, чтобы давать возможность стене дышать. Используя всего лишь один материал, за один техпроцесс мы получаем эффективное утепление, гидроизоляцию, шумоизоляцию и красивую внешнюю отделку. Теплая штукатурка VarmMix. Телефон 415 66 56.